Я, обычно, взять ее и уважаемые уважаемые коллеги депутаты я сегодня мы прибыли поздравить поставить вас всех и выразить надежду на то что вы будете работать на благо общества Ну, а вашему коренднику мы хотим подарить вот такую. Я в не беру, мне задержал обидно. Чтобы в кабинете было. В Если этим принципом будете руководствоваться, будет толк, это 100%. Поэтому мы вас поздравляем, удачи и, как говорится, в легкий путь. Gracias.